Вітаю вас, В ефірі. Чергова передача зустріч для вас. І сьогодні в гості я запросив людину, яка свій життєвий вектор визначила у далеких 60-х роках минулого століття, і теж у далекому Хабаровську. Вступаючи до місцевого медичного інституту, фахову спеціальність обрав не терапевт. Не хірург, не окуліст, а просто лікар. Важко перелічити людей різних професій, про здоров'я яких він дбав. Це і геологи, і прохідники гірничо збаченого комбінату комсомольську на амурі, мисливці, лісоруби, рибалки Амуру, будівничі баму, ліквідатори Чорнобильці. Зараз він теж не зраджує клятві Гіппократа, опікуючись здоров'ям тисячів полтавців, і це. Ще не все. Тож у нас в гостях Олег Богодінов. Олег Зінович, я вас вітаю в нашій студії. Здравствуйте, да, я тоже. Ну, і от тисячі да, полтавців знають вас як Олега Зіновича. А я вас можу назвати ще є Алімом Залояловичем. Да, да? да. да. Ну, Олег Зинович, это, э, пошло у мене так сказати це все ім'я отчество з інститутських времен. Mm -hmm. вот. ну, не так называл отчество, кто-то еще такое. Вот. Ну и потом э, были моменты, когда нас немножко, так сказать, на этот счет, ну, как бы сказать, чуть-чуть э, обижали ребята. Ну, татаро-монгольская ига, захватчики и так далее. Это было, ну, школ, школьные годы. Вы и, татары, и, так? Да, и ранние годы студенчества. Ну, поэтому так вот я и mm -hmm. сделался Олегом Зиновьевичем. По паспорту я Алим Залолович. Mm -hmm за Лоялов. За Золове. Да. Тоже давайте с самого початку. Где народился, где прошло детство? Ну, родился я в городе Хабаровске в 1940 году, вот, в октябре месяце. И там же прошло мое детство и э, школьные годы. Вот. закончил я школу десятилетку в городе Хабаровске, так называемая вторая школа была. Во время войны там был госпиталь военный, mm -hmm. а после этого его передали в школу, сделали школу, и там я заканчивал 10 классов. Mm -hmm. Первые 7 лет учился в мужской школе, тогда были разделены человечие, классы, желающие, да, да? Челю... да, мужские и женские. А после 8, 9, 10 уже в смешанном школе. Mm -hmm. вот, ну и так вот 10 классов закончили. Mm -hmm. Олег вот. Зеленович, mm -hmm. а чему вы решили стать лекарем? Ну, врачом, вообще-то, я сначала и не думал быть. У меня была мечта стать, если так сказать, военным моряком. Это mm. вот. не дивно для та Хабаровска, да, так? Да, да, да. Ну, и в то же время Владивосток-то рядом. И так раньше тогда все ребята мечтали, кто летчиком, кто, кто моряком. моряком. Но так распорядилась жизнь, что я стал врачом в силу. Обстоятельств семейных. У меня после войны мама сильно заболела. И фактически э, мне пришлось все время быть с ней рядом. Она то работала, то болела и так далее. Вот. Но ну, а потом заболела бронхиальной астмой, которая тогда в то время очень плохо лечилась. И постоянные приступы, вызов скорой помощи и все. Ну и фактически я все время с ней был как бы мед, вместо медбрата. То помогал то то, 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 то скорую вызывал и так далее. Тогда связь была не совсем хорошая, поэтому приходилось бежать за несколько сотен метров, даже там до полукилометра на телефонную будку, чтобы вызвать скорую помощь. Пока прибегал домой, скоро уже приезжала. Но так вот я научился там некоторым манипуляциям, вплоть до уколов, до еще до института. Поэтому решил пойти в мединститут, чтобы помогать матери, ну и таким больным как она, будем так Хабаровский говорить. Хабаровский медицинский институт. Да, да, я в 1958 году поступил в Хабаровский медицинский институт. Тогда конкурс был очень большой, где-то было 5-6 человек на место. Mm -hmm. Вот, Ну, Вы все учились, а знаете, что это такое, когда конкурс надо набрать больше баллов, чем другой. Алексей Ноч, у каждого поколения вот свои захопления, свои мрии. Вот чем вам запоминалось студенческое жизнь? Ну, студенческая жизнь мне запомнилась тем, что у нас в институте всегда была обстановка такая, во-первых, учебная напряженная сама по себе, но с другой стороны у нас проходили конкурсы между курсами, посвящение было на первом курсе в студенты, нас посвящали студенты-старшекурсники, ну типа такого было огонька, и каждый год после каникул, приходя на новый курс, мы всегда, ну как бы, отчитывались каждый курс, отчитывался, что он сделал за летние каникулы. Mm -hmm. Кто-то был на стройке, кто-то был на путине, кто-то был где-то там еще работал, то ли в колхозе и так далее. То есть, работали. Да, в летние каникулы большинство работали. Ну были у нас комсомольские путевки. Я дважды был на путине. Сначала был на Нижнем Амуре. Это между вторым и третьим курсом, период летний. И на Путине в Охотске что был. Что за Путина? Чем там занимался? Путина, займался? ну Путина это так, приглашали молодых ребят, студентов, угу. набирали, отправляли нас на рыбозаводы, угу. в частности на Нижний Амур и в Охотске. Мы там работали на рыбозаводе. Я, например, работал в Охотске на морском рыбозаводе. Путин, это так, идет кита, подходят это баркасы, кунгасы, выгружают эту рыбу и начинаешь не работать. Там, кто солит, кто режет. Кто как. Знаю, от ваш первый такой лікарський шаг начался с далекой глубинки. От поселки Горный и Сонечный у ведрох Мяочану Комсомольска на Амуре район. Как да. там сприйняли молодого фахівця? Ну, я так думаю, что э, мне трудно сказать, потому что я приехал, когда э, в, в поселок Горный, это уже было около 7 вечера, август месяц, сопки крутые, темнеет быстро, вот, никого нет, все в отпуске. Я с рюкзаком, с книгами в больницу пришел, нашел старшую там, там была... Акушерка, она оставалась за врачей. И вот она мне поселила в кабинете главного сказала, до завтрашнего дня. А там, говорит, тогда уже приедет главный врач с отпуской и будут решать мою судьбу. В принципе, вот так я пришел с котомкой. <laughs> потом на другой день или через день приехал главный врач с отпуска, ну и все. Дали мне квартиру двухкомнатную и начал работать. На это вот с когорты шестидесятников. Вас так влучно назвав, наш э, гарный знакомый, директор музея просветленного руху Полтавщины, участник еще Ловянского клубу, э, Вадим Демиденко. Вот давайте згадаємо те 60 -ті роки. Вот тогда э, Був молодец, протаманный такие в душе романтизм. Да? Можно я сказать? думаю, что да, тогда молодежи был именно э, романтизм. Многие стремились э, на бам, многие стремились в поселок. Кстати, поселок Горный начал строиться, когда я поступил в институт в uh 1958 -huh. году, а закончили его строить в 1962-1963. А в 1964-м я сменил другую предыдущую угу. смену врачей, которые были там, работали по направлению. Поэтому был и романтизм, был интерес, и э, было, как бы правильно так сказать, увлечение поэзией, увлечение литературой, угу. много читали, обсуждали во время перемен на занятиях в институте различные, и, Ну, с, с, будем говорить так, различные произведения, но ну, в частности это было хрущевская витлуга, можно да это да, да, это да, это можно да, там как раз, э, да, да, вот чем да, ну вот Аксенова, например, коллеги, например, там апельсины из Марокко, эти все новые произведения публиковались в юности журнале, так публиковались в других журналах, в частности Звезда, Новый мир, много интересных было, наш современник, ну и в частности, когда появилась э, повесть "Один день". Ивана Денисовича mm -hmm. Солженицына. У нас очень много было по этому поводу разговоров, различных мнений, прений и так Прени, далее. Дебаты, да, да mm -hmm. и потом mm -hmm. еще что. У нас были хорошие наставники в этом плане. В институте действовал практически постоянно литературный кружок. Mm -hmm. Вот многие студенты разных курсов участвовали в нем. Вот у нас была гостья, и руководили кружком Рима Казакова, знаменитая mm -hmm. наша поэтесса, которая работала тогда корреспондентом в Хабаровске, Петр Проскурин, Павел Халов, интересные были товарищи, поэтому любовь как бы нам прививали уже тогда в институте и в старших классах школы. Угу. Зрозуміло, Колись вы мне рассказывали про а, концерт Муслима Магаваева, який он в после отставшения в миланский да, Скала, да. далеким сходом 1965 -го год, Року. Вот, да. а, а, здається, он ваш однолюдок, вам было тогда по, по 25 да. лет. Расскажите, Вот, От расскажи, чем запомнился? этот цей концерт. А, ну, он запомнился тем, что, во-первых, очень красивый, талантливый певец с угу. хорошим голосом. Вот, тем более после прохождения, стажировки на подъеме, он как раз э, был в гастролях по Советскому Союзу, но в, в основном начал с Дальнего Востока: Южно-Сахалинск, Хабаровск, Комсомольск, на амуре То, конечно, для нас это было событие. Я так... кипить не спел. Ну, он спевал оперные вещи, так, ну, например, там сатана там правит бал, да правит бал. Люди гибнут за металл. Ну, там ряд из этих, потом королеву красоты, вот, много интересных вещей, угу. которые тогда стали, как на сегодня говорят, хитами. Угу. И Муслим Магомаев, конечно, произвел на нас впечатление. Мы были перепол переполнены вот этим чувством вот, причастности к этому большому к этому большому певцу. Цикаво, вы рассказывали, как вы добирались. Да, оттуда, был да? интересный текстов, когда мы уже возвращались это был декабрь месяц, то девчата для того, чтобы вылететь хорошо, подевали, надели капроновые чулки. Да, а, ехали, а ехали назад, мороз минус 40. О. И мы это ну, прозевали этот момент. Надо было что-то утеплиться там все. Угу. Приехали все в поселок Горны, пришлось эти чулки снимать при помощи, так сказать, спецсредств. Вот, mm -hmm. По ну, попримерзали, в общем, mm -hmm. Анонсувавши нашу розмову, я розповідав про людей тих професій, которых яких ви лікували. это была да? наскільки це була щоденна копітка робота? І на далекому сході були незвичні зараз для нас от, специфічні такі хвороби. Як з ними доводилось Но, боротися? Да, Дальний Восток, там є краевые патологія, краєва і специфічна для Хабаровського края, Приморского края. Это mm -hmm. клещевой енцефаліт. Японский сезонный энцефалит, э, геморрагическая лихорадка, э, дальше, нефроза, нефрит, это все краевая патология, которая была описана э, ну, и местными нашими преподавателями, учеными нашего института, и ученые mm -hmm. с Новосибирска и так mm -hmm. далее. Ну, В основном основная работа была, что когда выявлялись заболевания, это ясное дело, госпитализация, mm -hmm. если были серьезные осложнения, то переправляли таких людей в краевой центр при помощи санавиации. А самое главное было это профилактика. Uh -huh. И поэтому стояла очень э, строго, спрашивалась нас, это вакцинация. Мы На вакци... первом месте, Лю... люди, для таких Профилактика были? и вакцинация людей, которые сталк... сталкиваются в тайге, uh -huh. с этим могут ключом встретиться. Это Мыслевцы, да, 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 эти... охотники, рыбалки, это да? лесорубы, uh -huh. заготовительные вот эти все организации, потом рыбаки. Uh -huh. Рыбаки, ну и те, кто работал даже uh -huh. вот, э, uh -huh. на карьере или работал в, по проходке в штольнях, они все равно шли через лес, когда к месту посадки в автобус, то, конечно, могли получить клеща, потому что это было заболевание такое довольно распространенное и с довольно тяжелыми последствиями. Uh -huh. Алексей Ильич, а может это и кислый выпадок на выклика на ну, то, вы, то были случаи, заказы, конечно, такие. один у меня запомнился mm -hmm. на всю жизнь, когда мне пришлось ехать э, на лошади в поселок Тихий. Mm -hmm. Ну, это где-то километров 17-20 было. Mm -hmm. Ну, утро вроде бы 10 часов, все, так, я взял, там сказали, передали по рации, что человек повредил ногу топором, там в траншею урыл и не, нечаянно цепил. Ну, там, видимо, на месте остановили, короче, ну, нужно рано было все. Ну, что, взял с собой кровь, взял с собой инструментарий хирургический, все это в сумку медицинскую положил, необходимо это, и все, на лошадь и туда, вот, в поселок Тихий. Ну, пока дорога шла, так сказать, немножко ее знал, потому что приходилось летом ездить, то все нормально было, а потом надо было подняться на перевал на лошади, и вот это как раз перед перевалом уже начало темнеть, я думал, что если меня сейчас, ну, я попросил, чтобы встретили, если бы не встретили, то было бы, конечно, тяжеловато, во-первых. Лошадь не, не совсем она эту дорогу знала, вот, пугалась. Но, ну, слава богу, меня на, на заимке встретил один геолог, вот, и мы вдвоем с ним добрались туда. И я там задержался на целых семь дней. Началась пурга, метель, и я жил у геологов, вот, которые занимались исследованием различных вот этих полезных ископаемых. Они там собирали эти образцы, складировали, и все. Там был главный геолог этого это участка. То я у них прожил 7 дней. Ну, хлопцы этому помогли, зашили рану, пришлось там кровь ему перелить, потому что кровопотеря была. Вот это запомнился все случай. гарно да? Все. Да, да. Ну, слава богу, все обошлось mm -hmm. без осложнений, без этих самых. Вот. Ну и условия, конечно, такие. Обычно деревянная изба. Вот. Одна комната, там печка, тут это и все. Сени где там вышел и все. Ну, а там дальше тайга. Разумеется. И 1967 год. Лекарный вербатолог Олег Богодинов у Полтаві. Да. Як це э, трапилося и де працювали? Ну случилось это, будем так говорить, по семейным обстоятельствам, mm -hmm. потому что моей супруге первой отец был военным врачом, он заканчивал службу на Сахалине, и поэтому он получил направление в Киевский военный округ. Ну, в Киеве не было места, его определили в военный госпиталь города Полтавы. Ну, раз отец жены приехал сюда, и мать жены, то она собралась тоже и приехала в Полтаву. Ну а я закончил свой срок, э, так сказать, ну не срок, а время, которое мне было отпущено как молодому специалисту и Со три, года, там? три. Три, роки, года, роки, да, три роки. года. И в августе я. Подал заявление о том, что я увольняюсь, хотя мне предлагали хорошую там работу, но надо было ехать к семье. Вот. Я собрал все вещи, переправил их контейнерами, и потом в августе приехал сюда в Полтаву. Uh -huh. Ну и сразу пошел искать работу, потому что надо было работать uh -huh. двое детей. Обратился в обздрав отдел. Был у нас Николай Лукич Захарченко такой, начальник обздрав отдела. Ну вот он мне порекомендовал пойти в эту больницу, которая называлась... Полтавский лечь санупр. Я туда пришел, меня принял главный врач Наталья Афанасьевна Нешкор. То вот так вот я и начал работать. То есть я с августа 67 -го года по настоящее время работаю в этой Россию больнице. Полтавра? да. Саме в самой цей лекарне. Да, да, нигде Рео. никуда не ходил, никуда а, знаю, не Знаю, что вам доводилось ликоватый батюк партийных чиновников области. Да, вот какие они без, без кроваток та поза кабинетами? Ну, в кабинетах, понятно, человек э, должен нести свой. да, выглядеть все и так как положено, да, да, по дисциплине все. А по за этим, по вне кабинетов, конечно, это люди были с разными характерами, с разными угу. э, этими, ну, так сказать отношением к жизни, но они все были в основном хорошие, хорошие люди и хорошие практики, хорошие работники, будем так говорить, профессионалы своего дела. То есть сразу вспоминаю, что кадровая политика тогда была довольно на высоком уровне. Многие были у нас, и, конечно, с ними тогда было легче обращаться, потому что, когда человек больной, он раскрывается, он становится самим собой, каким вот он был там в детстве, в школе, в институте, нет этих кабинетов, нет этого постоянно это все. Многие были. Мужицкий, замечательный был секретарь обкома партии. Ну, Федор Трофимович наш, известный секретарь обкома партии. Вот. Залудяк Николай Иванович, Мякота. Ну, такие. И старых, вот, мне очень нравился, кто у нас. Был Иван Ефимович Горобец. Угу. Вот. Занимался он идеологическим. Шевченко Николай Васильевич. Замечательно был. Намного их. Олейник Григорий. Вот. Это все были люди, которые работали выполняли работу достойно для для Полтавцев, но вот які батьєх Вася Кликоря не минув Чорнобиль. Расскажите, як це ну у нас действительно получилось, так сказать, когда случилось это событие, когда взорвался реактор 26 апреля 1986 года. После майской демонстрации 1 мая, когда мы закончили, ну пошли все по домам. Праздновать и так далее. Вот 1 мая к нам, ко мне лично домой приехал офицер, вот, порученец, и предъявил мне повестку для того, чтобы я быстренько собрался и следовал за ним. Ну и что там? Ничего особенного, билет, военный билет взял, там и mm -hmm. немножко так, такое, даже ложку, вилку не брал, все, пошли. Привезли нас в военкомат, там много автобусов было, нас всех туда собирали по этим все. И где-то к часу сформировали колонну и бригаду, и я попал в автобус вместе с докторами, которые сегодня живы, здоровы. Это Закладной Виталий Петрович, Алифиренко Николай, вот, Федорович, вот это, мы неврологами были, а закладной психиатром, то вот нас троих мы в одном автобусе ехали. Ну, там еще другие специалисты были, но потом пробыли мы сутки в Лубнах, в Чапаевской дивизии. Потом поступило распоряжение, что наша специальность пока не нуждается в них, и нас отправили по домам. А потом вернулись к теме Чернобыля уже в 87 году, угу. когда Украина взяла на себя тяготы по реабилитации, по всем этим делам, потому что материалы, которые были собраны до Нового года, в 1986 году, их, всех их все забрала Москва. И то, что осталось, нужно было создавать свои бригады реабилитации и так далее. И задействованы были медицинские силы и нас, э специалистов, неврологов, психологов, рефлексотерапевтов. Э Пригласили на курсы в Киев для подготовки. Месячные курсы прошли с учетом вот этой всех особенностей, что происходили там на атомной станции. А потом уже в мае месяце по распоряжению, там у нас был график составлен, я поехал в Чернобыль. Вот, Пробыл я там полтора месяца, май-июнь. Работал на втором блоке. Вот. ну занимался чем, занимался иглоукалыванием, психотерапией, и со мной был напарник, специалист по массажу, и проводил массаж. Вот так вот мы работали, ночные смены, дневные, там все в зависимости от того по графику, по графику работали. Вот много было, конечно, встреч интересных там вот, с людьми. Так отработали. это работали. Олег Зеленович, знаю, что вы интересуетесь нетрадиционной медициной. где э, довелось ей так дисловаться, выучать? Ну нетрадиционная медицина я познакомился, что в Хабаровске. Вот, когда мать болела, то мне пришлось ее Будем так говорить, посещать с ней сеансы глаукалы по бронхиальной астме. Вот тогда я обратил внимание, что китайский специалист был в Хабаровске, и довольно успешно это все проходило. А когда я уже был в Полтаве, то у меня эта мысль, так она была, и мечта была, конечно, поехать на курсы. Но тогда было очень сложно в Москву попасть. Но в Киеве открылись курсы по рефлексотерапии на, в Институте усовершенствования врачей. Вот, возглавлял ее тогда Евгений Леонидовна Мачерет это наш э, рефлексотерапевт э, с большим, так сказать, именем, профессор, заслуженный деятель и так далее. То она вот это как раз организовала эти курсы. И вот на третий выпуск этих курсов я попал при помощи вот, Николая Васильевича Шевченко, который мне помог mm -hmm. туда поехать. И так вот началась моя уже... Подготовка и работа 1976 года по рефлексотерапии. До да, сегодняшнего тут часа вы До сегодняшнего часа я использую метод иглорефлексотерапии. Кроме mm -hmm. того, внедрил методику вакуумного массажа, mm -hmm. потому что китайцы и вакуумным массажем занимаются. Mm -hmm. ну, вакуумные банки были, конечно, камнем преткновения, очень трудно их было достать. Потом в Киеве я сумел купить небольшой набор. А в прошлом году мне один знакомый привез из Китая в, в вакуумной банке целый набор. Mm -hmm. Ну, плюс прижигание... Вот. Что еще к нетрадиционным мы можем отнести? Вакуумные банки, сигареты полынные, иглоукалывание. И некоторые был прибор, китайцы изобрели, чтобы удобный доктор, который мы применяем для обезболивания при радикулярных болевых синдромах и для снятия мышечной боли. Олег знаю, что э, в молодости Вы занимались, серьезно занимались греко-римской борьбой, парашютным, лыжным спортом. Как сейчас ну, вот... со спортом? Э, не... Нет, сейчас, будем так говорить, со спортом покончено. Это было да. недавно, конечно, где-то до 50 лет я занимался uh -huh. спортом. Ну, Во-первых, лыжи, uh -huh. тут у нас uh -huh. в садах, коньки на стадионе «Локомотив», uh -huh. вот, а в институте, почему нам приходилось знать? Потому что, ну, вы сами понимаете, соревнования между курсами. Первый, второй, третий, четвертый. Кто победит? И всем хотелось быть первыми. Вот, и мы поэтому многими видами увлекались, в частности, стрельбой, парашютный спорт входил в соревнования, греко-римская борьба, гон, лыжные гонки. Еще у нас было принято в институте каждое лето соревноваться на, по троеборью. Каждый курс выставлял команду, одну-две. А троеборье это выброска каната, это плавание определенной дистанции и гонки на шлюпах. На шлюпках. Вот такие были вещи все. Поэтому у нас в институте спортивные были первый курс, второй, третий, лечебный факультет педиатрический. Завела. Сюда Вот мы разом с вами объездили уже, ну Всю Україну. Ну, так, всю Україну, так, останні да. 4 роки відпочиваємо в Бердянську разом. Да. А от ще де довелося побувати, в яких країнах світу? Ну, почались мої, так сказати, екскурсії, путешествия ще в далекому 1965 році, в 65-66 вот, у нас была программа по комсомольской линии, нужно было сдавать плацентарную кровь. Ну, это кровь, которая возникает во время родов, там, плаценту сдавали, ну, для биоматериалов. Вот. Ну, и были конкурсные условия. Значит, наша больница выполнила эти конкурсные условия, и наших фармацевтов с нашей больницы, меня, и еще одного товарища там, вот, дали комсомольские путевки, и мы по этим комсомольским путевкам ездили по Северному Кавказу, по Осетии в то время, mm. вот, полностью по военно-грузинской дороге был такой маршрут. Это было нам как премия за работу, за работу. Это -то началось тогда оттуда. Mm. Вот. Восхождение на Казбек, минеральные воды, посещение могилы Лермонтова, ну, вернее, не могилы, а место дуэли Лермонтова. Очень много интересного mm. было. Вот это вот оттуда и началось. А так, с учетом того, что меня интересовала игла я попытался попасть ну, в Монголию. Вьетнам, Булы, да, да, был. Булы. Ну, пытался, но был в Монголии, был во Вьетнаме, да, в Вьетнаме, в Индии был. Угу. Кое-что там увидел, кое-что привез. Там литература во Вьетнаме, например, нашел книгу неплохую такую. вот, И в Монголии тоже нашел. В Улан баторе там было интересно, и сумел найти одну монографию на русском языке, переведенную с монгольского языка. Вот это все оттуда потихонечку собиралось. Я Поэтому... Знаю, Алексей что вы это с батьма артистами областного музычно-драматического театру и Голя. Вас нередко бачать у Славянскому клубе. О что для вас поэзия, театр, живопис, литература? Ну, учитывая то, что мы все-таки вот, ну лично я со школьных, со школьной скамьи, с институтской. Занимался в кружках, Литература, в этих встречался да, с людьми, да, с литературой, да, любил и люблю это дело. Угу. Поэтому мне, когда я приехал в Полтаву, нужно было найти выход какой-то. Ну, вы сами понимаете, в ресторан же не пойдешь, кинотеатр это такое не слишком э, отлим это. Но я начал увидел, что театр работает, все у нас. Я начал ходить в театр. Ну, фактически помню все спектакли, которые наш театр выпускал, потому что с театром я знаком, ну, вот сколько я жил в Полтаве, столько я знаком. Вот. И, были у нас такие знаменитые дирижер Раух был, Корсун был директором театра, много артистов было, Вера Кислякова, Вера Волкова, вот, Кожевникова. Угу. Это все были корифеи нашей полтавской сцены, да, да не только полтавской, и украинской сцены. Поэтому вот Канапацкий, довольно известный у нас народный артист. Да, вот. Меровшниченко тоже уже слыхали, знаете, такой так. у нас был. Вот это Попов, ныне действующий Голуб. Mm -hmm. Ну и плюс еще там познакомился ж, э, во время посещения театров и Познакомился со своей будущей второй женой Нелли Васильевной Да. Народная артистка да, Украины. Сегодня да? она народная, народная артистка, артистка да. Украины. Играет uh, в театре. Uh, uh, <говорит> uh -huh. Вот uh, Александр Ночь, поделиться uh, секретом семейного счастья вот в нашем непростому сейчас uh, такому жизни. Ну, секрет семейного счастья, по-моему, э, довольно и прост, и в то же время сложно. Нужно понимать друг друга, идти на уступки. Вот. Ну, самое главное, это взаимопонимание и э, идти на уступки и чувствовать локоть э, своих товарищей, заботиться друг о друге. Потому что если мы не будем друг о друге заботиться, то будет очень тяжело и жить, и работать. Поэтому я думаю, что это, кроме любви, должно еще быть вот такое чувство локтя, товарищества, взаимопонимания. Ну, Задавив и на останок, Алексей Никитич, что бы побожалы э, полтавцам сейчас. Ну пожелать, конечно, с учетом наших сегодняшних событий, я бы хотел пожелать всем полтавчанам и об, в области всем полтавцам мира, мира еще раз мира и самое главное здоровье, здоровье, здоровье. Вот мира и здоровья, чтобы не было войны. Олексій Нович, я вам дякую за надзвичайно цікаву розмову. Головне вам також миру і здоров'я, шановні телеглядачі. Я вам Спасибо. дякую за увагу. До побачення. Нехай щастить.